Это была суббота, важный день. Сегодня играла моя любимая футбольная команда. Все было готово к просмотру. Чипсы есть, пиво есть, Макса нет. И слава богу, потому что этот идиот болеет за соперников. Я включил телевизор, настроил яркость, настроил громкость, настроил гору из чипсов. Идеально. В комнату зашла Настя и сказала, что у нее болит спина. Я сочувствовал ей, одновременно повышая громкость на телевизоре. Она сказала, что сейчас придет массажист Антон. Я был не против. Она ответила, что за массаж нужно заплатить 5000. Я сказал, что не допущу, чтобы мою девушку лапал какой-то мужик. Я сказал, чтобы Настя легла и расслабилась. Блин, я тоже хочу лечь и расслабиться. Ну ладно. Передо мной стояла трудная задача. Сделать массаж, посмотреть футбол и чтобы пиво не остыло.